Каждому из нас в голову приходят разного рода идеи, которые неплохо было бы осуществить в жизни. Несколько дней в голове крутится эта идея, и вы уже представляете, как вы ее будете воплощать в реальности. Но проходит день, второй, третий, и у вас появляются новые проблемы, неотложные дела, да и вообще у вас нет свободного времени, и ваша первоначальная идея быстро забывается. Придумать идею и вынашивать ее в голове – это одно, а приступить к ее реализации – это совсем другое. Если вас посетила гениальная идея, настоятельно советуем быстренько приступить к ее реализации, потому что очень мало времени, всего 72 часа. Именно такое количество времени, по мнению Бода Шефера, это один из лучших финансовых консультантов Европы и автор мировых бестселлеров по финансовым вопросам, отделяют человека от реализации любой ее идеи. Это правило он написал в своей книге «Мани» или «Азбука денег». И означает она, что если вы начнете реализовывать идею в течение 72 часов после ее появления, то вы имеете 99% из 100 на то, что вы добьетесь успеха, и лишь 1% на неудачу. Бода Шефер считает, что в течение 72 часов вы должны сделать хоть один маленький шаг, ведущий к реализации своей идеи. Если за 72 часа вы не сделали ничего, чтобы вас приблизило к цели, то, скорее всего, вы о ней забудете и никогда ее не осуществите. Давайте разберемся, как это работает. По этому поводу высказались эзотерики и психологи. Эзотерики считают, что если человек не приблизился хоть чуть-чуть к своей цели, то Вселенная ему помогать не будет. Для вас это может быть спорное предположение, но что на это скажут психологи? Психологи утверждают, что ваше сознание способно делить все появляющиеся мысли, все новые идеи и желания на важные и неважные. И поэтому, если вы начинаете что-то делать в течение 72 часов, ваш мозг дает подсознанию понять, что эта идея является важной. Не обязательно за эти 72 часа реализовывать все вами задуманное. Самое главное сделать один шаг, пусть и самый маленький. Вы можете собирать для себя информацию, определять, насколько способны достигнуть этой цели, и потом выбирать для себя лучшее, проконсультироваться с грамотными людьми, специалистами или попросить совета у близких вам людей. А еще лучше перенесите свою идею в блокнот и начните более детально ее разбирать. Внесите ясности в цель и определите, чего вы хотите достигнуть по итогу. Установите время, в течение которого вы хотите осуществить ваше задуманное. После подумайте, есть ли кто-нибудь, кто может вам помочь, а также выявите препятствия, которые могут возникнуть у вас на пути. Придумайте, как можно решить эти проблемы. Таким образом, вы сможете конкретизировать свою идею, но и поможет создать план действия, который поможет уменьшить вероятность возникновения непредвиденных ситуаций и увеличить при этом ваши шансы на успех. Давайте разберем препятствия, которые могут встретиться у вас на пути. Например, негативные мысли и убеждения. Да-да, именно вы являетесь препятствием на пути к своей цели. Согласитесь, когда вы беретесь за что-то новое, у вас в голове обязательно возникают мысли. Я вот никогда раньше такого не делал, поэтому я не уверен, что из этого получится вообще что-либо сделать. Или эта идея мне кажется уже не такой же хорошей. Такие поспешные выводы возникают у вас в голове, так как вы сталкиваетесь с чем-то для себя новым и неизведанным. Но именно такие негативные мысли и лишают вас надежды на свершение чего-то нового. Нам куда лучше оставить все как есть
чем пойти в неизведанное под страхом неудачи. А вот страх является, если не самым главным, то очень существенным препятствием, из-за которого огромное количество людей так и не достигли своих целей. Для некоторых людей нет ничего хуже, чем принять неправильное решение, допустить ошибку и потерпеть неудачу. Поэтому они приходят к самому логичному для них решению. Вообще не начинать ничего делать, а оставить все так, как есть. Они думают, что их дорога к новому будет наполнена множеством препятствий, которые принесут за собой большое количество разных проблем. Но откуда они это знают, если они это ни разу не делали? Как сказал Джон Кеха, автор книги «Подсознание может все», нет такого понятия, как проблема, есть только возможности. Поэтому постарайтесь искать вместо проблем только возможности, независимо от того, благоприятна ситуация для вас или нет. Если даже окажется, если вы допустите ошибку, или что ваша идея оказалась не такой уж и блестящей, то вы сделаете для себя выводы и уже с новыми полученными знаниями улучшите свою идею. Только вера в себя способна привести вас к успеху. Но если вас посетила гениальная идея, которую вы хотели бы осуществить, то откладывайте в сторону все опасения и страхи, весь негатив. Берите в руки блокнот с ручкой и действуйте незамедлительно. Работайте над этим. У вас есть 72 часа. Пишите в комментариях, какие методы для вас помогают в осуществлении целей и планов. Спасибо за просмотр. До свидания.